kapalı ürünler dahil olmak üzere. Ne güzel. Kuru yemiş alıyorlar muhtemelen değil mi? Kuru meyveleri. Ксения, а как вы выучили турецкий язык? На этот вопрос мне приходится отвечать ежедневно. И поэтому я решила все-таки записать небольшой видеообзор и рассказать о том, как же я осваивала турецкий язык. По профессии я лингвист-переводчик с английского языка. В арсенале у меня есть еще немецкий, но плюсик в копилку языков в виде немецкого я поставить не могу, потому что не хватает практики. Каково же было мое удивление, когда я узнала, что в Турции говорят на всем, кроме английского языка. На курдском, арабском, немецком и даже на ломаном русском. С собой у меня был только один русско-турецкий словарик и учебник с упражнениями. Тогда я приехала в Турцию с целью работы в гостинице на ресепшн, в отделе резервации. Но как только я переступила порог гостиницы и встретилась с генеральным директором данного отеля, мне сказали: извини, девочка, турецкого ты не знаешь, поэтому тебе только в анимацию. Тогда для меня это было шоком. Я была такая серьезная, амбициозная студентка и не представляла, как я буду плясать в анимации, в вечерней анимации под оки-доки. И я попросила дать мне шанс. Я пообещала, что в самые кратчайшие сроки я выучу турецкий на том уровне, который требует моя будущая специальность. Что я могла сказать по-турецки через 3 месяца? Первое. Объяснить по рации любую поломку и неисправность в комнате гостя. Второе. Ответить грамотно на звонок и переадресовать его начальству. Третье. Знала все овощи и фрукты, цвета и цифры. Четвертое. Могла объяснить дорогу и как доехать от пункта А в пункт Б. Пятое. Бегло владела программой заселения и выселения и основами бухгалтерии, которая была полностью на турецком языке. Шестое. Общалась на хорошем бытовом уровне с турками, могла рассказать о себе практически все простыми предложениями. Вспоминая свой опыт преподавания турецкого языка, хочу дать несколько рекомендаций изучающим. Во-первых, если вы находитесь в Турции, говорите. Говорите как можете. Турки не будут вас высмеивать, поправят и помогут закончить предложение. Во-вторых, смотрите фильмы и сериалы на турецком языке, без субтитров, это очень важно. Субтитры отвлекут ваше внимание, и ваша голова не сможет одновременно ориентироваться на понимание языка и читать субтитры. И здесь есть еще один важный нюанс. Новости на турецком языке пока лучше не смотреть. Дело в том, что дикторский беглый турецкий запутает вас и испортит мотивацию. И самое главное, не отодвигайте грамматику. Да, конечно, вас и так поймут, но согласитесь, 2 кофе и 1 булочка звучит хоть и понятно, но совсем не презентабельно. И следуя этим 3 рекомендациям, я освоила турецкий всего за 3 месяца. Но не обольщайтесь, если вы технарь, у вас это займет чуть больше времени. Самое главное в изучении языка – это мотивация. Без мотивации у вас ничего не получится. Поэтому все отговорки типа, что я не предрасположен к иностранным языкам или после 25 лет язык не учится, не прокатит. Если честно, я немного завидую нынешнему поколению, ведь курсов турецкого языка огромное количество. Можно заниматься онлайн, а можно приехать и выбирать курсы уже на месте. Как говорится, было бы желание. И напоследок, друзья, язык – это совсем другой уровень. Уровень понимания, уровень разрешения бюрократических формальностей. Это более престижная работа, и это ваш шанс стать своим среди чужих.